Любопытная, важная новость, такая уже совсем серьезная, потому что это Иран. Страны Персидского залива пытаются получить мандат ООН для военных действий против Ирана. Очень, на мой взгляд, серьезно. Сейчас многие страны привыкли к тому, что можно просто устраивать какие-то боевые действия, и войны не надо объявлять, а здесь хотят подложить очень серьезную юридическую основу, а это будет принуждать, насколько я понимаю, окружающие страны, наверное. Тут надо покопаться, но это будет обязывать другие страны как-то выражать свою позицию, уже это будет очень сильно легитимизировать те или иные удары, давления. Суть в том, что Генсек Совета, еще раз, если я правильно понимаю, ну тут я серьезно не копался, потому что такие новости предпочитаю подождать, когда будет этого развития, потому что наверняка это будет прокомментировано. Сейчас живем во времена, когда вообще все живет не столько по каким-то базовым законам, сколько по их интерпретации, что называется, по мнению. Есть такое понятие юридическое, судебное, по мнению суда. Да? Мы живем сейчас по мнению тех или иных лидеров держав. Поэтому заявка сильная, вот, на мой взгляд, без шуток. Генсек Совета сотрудничества арабских государств Персидского залива Джасем Мохаммед Аль-Будави призвал Совет Безопасности ООН санкционировать все необходимые меры для немедленного прекращения неспровоцированных атак Ирана на страны залива. То есть почти что объявить войну Ирану. Там уже одни Ираны, и от этого Ирана почти ничего не осталось. Ну просто сейчас очень многие, это почему еще важно, сейчас, ну я смотрю, и там и блогеров анализируют, у меня просто полное ощущение, просто с первых заявлений Трампа было понятно, что такая заявка есть с прицелом, с проверкой международного сообщества на то, что если будет наземная операция в Иране, как к этому отнесутся. Ну, просто это чувствовалось. Ну, даже когда он говорит «сдайте оружие», очевидный намек на то, что ну, как бы, мы будем добиваться, а как этого можно добиться, чтобы там было сдано оружие. То есть это должен быть либо внутренний переворот, когда люди выходят уже, не знаю, по телемосту и говорят, вот, смотрите, все, вот они висят у меня за спиной прежняя власть, там, условно говоря, да, мы новая, да? Ну, это маловероятно, что произойдет, а значит, это такой намек и подкладочка уже под наземную операцию, вот в моем понимании. И мне кажется, к этому сейчас плавно идет. Вот во что разовьется, посмотрим. Аль-Будаеви также призвал Совбез обеспечить безопасность морских путей, гарантировать бесперебойное международное судоходство и включить страны залива в любые переговоры о соглашении с Ираном. Но он подчеркнул, что страны залива выступают за стабильность, но не готовы идти на компромиссы в вопросах безопасности и суверенитета. Ну, жесткие ребята, ну им там прилетело, Иран их всех обстрелял, потом сказал, да это мы так чисто, значит, мы хорошие. А они говорят, сейчас вам звездюлей мы будем давать, видимо. Ну, пока намек на это, я так понимаю. Ранее, ну, уже без всяких там хороших, мы по-плохому будут они, видимо, отвечать. Ну, там люди гибли, нифига себе, они лупашили-то вообще, куда попало. Ранее Reuters сообщил, что Reuters со ссылкой на текст проекта резолюции и дипломатов, что Бахрейн при поддержке стран Персидского залива и США внес на рассмотрение Совбез ООН проект резолюции о защите судоходства через Ормузский пролив. Как пишет издание, документ использует дипломатические формулировки для фактического разрешения на применение силы. Все жестко и конкретно. И привет. И там все вздыхают, персы говорят, персы, я тоже говорю, как там наши 300 спартанцев. По словам министра иностранных дел Бахрейна Абдулатифа Бин, кстати говоря, то есть это еще не конец, значит, его имени Рашида, это тоже еще не финал, Ас-Заяни. Вот так. А дальше что? Голосование по представленному проекту резолюции ожидается в пятницу 3 апреля. Для принятия резолюции необходимо преодолеть вето всех 5 постоянных членов Совбеза ООН. Россия, Китай, Россия. Ага. Это интересно, как же вы это будете преодолевать-то? Мне что-то кажется, что Россия скажет, ребята, вы давайте мы туда, вы туда, знаете, как как служебный роман, да? Давайте я туда, сюда. Нет, кресло вам к лицу. Я просто Россия, она же больше сочувствует Хаминею, они там по Хаминею еще не отхныкались. Вы им хоть платочки пришлите сначала. То есть я правильно понимаю? Просто к России можно обратиться, давайте поддержим Иран против США, например. Вот там уже Макрон что-то подобное выдает. Ну, не такое, ну, в принципе, к нему можно было бы обратиться. Но обратиться к России, давай, привет. Ну, не знаю, кстати, вот даже любопытно, да? Ну, может быть, чисто политическое какое-то будет решение в этом направлении. Но, короче говоря, необходимо Россия, Китай, США, Франция. Ну, Франция уже как немножко высказывает свою, по-моему, ну, опять же, не знаю, может, сойдутся. Вот, слушайте, любопытно, какая ситуация. Великобритания что на это скажет.
Страны Персидского залива пытаются получить мандат ООН для военных действий. Короче говоря, на самом деле, если вообще шутки в сторону, всякие иронии, то серьезная ситуация, надо посмотреть, что будет дальше. Это уже, ну, я так... Еще раз, да, здесь можно поковыряться в, что называется, договоримся о терминах, то есть является ли это в чистом виде объявление войны. На мой взгляд, это практически вот почти оно самое. А объявление войны, ну, это ненадолго. В современных технологиях, и плюс к этому сейчас Иран потрепали, то есть это вот, все. Привет. Это наземное, ну это все. И это никаких там уже санкций, никаких игр. Сразу и привет. Если я правильно понимаю. Ну и все, собственно говоря. Вот такая заявка, но пока что это попытка получить. Посмотрим, что скажет ООН. Все, мне ничего. Прибавлять со своей стороны, ну тревожно вообще-то. Там самолеты летают, и там люди, человеки отдыхают. Весь шоу-бизнес России там отдыхает. Ну, им винтовки раздадут и их первыми пошлют. Ну, так, на всякий случай, вдруг там еще заминировано в Иране. Извините, не могу удержаться от иронии. Совершенно не иронии, потому что опасная ситуация. Люди гибнут, конечно же. В любом случае, слова поддержки. Но я просто вот это, да, вот когда политическая риторика, мне кажется, что это они в чернухе в какой-то живут, потому что ну, нашей жизни мы только уворачиваемся. То там что-то шлепается, что-то бахает. А они все время там что-то... Когда они свое па очередное закончат, уже смотреть некому будет. Вот я иногда, мне так кажется, понимаете, но я от своего имени, может быть, у вас нервы покрепче. Ну тогда делитесь своими нервами в комментариях. Скажите, да давай, нормально, Дэнни, сейчас они там в дыню там, друг другу пришлют, а мы поржем. Ну, может и так, не знаю, пишите и увидимся. Вот так, берегите себя, самое главное.